Привет, друзья! Всем горячий привет с нашей деревни, с нашей дачи в башкирском Терляне. Это такой поселок, даже село это сейчас по статусу, но от этого село, не перестает быть прекрасным, красивым и очень свежим, насыщенным кислородом местом для отдыха. Это наша с семьей место силы, и мы теперь каждый раз, когда едем сюда, уже каждый раз спешим, скажем так, напомнить себе о том, что было бы со мной, со всеми нами, если бы у нас не было Терляна, потому что это место, безусловно, дает силы, дает возможность бороться с болезнью и дает возможность нервные клетки содержать в порядке. Вот честное слово, хорошо высыпаться и так далее. Вот такое уникальное, волшебное место. И я сейчас, наверное, покажу все-таки, правда, тут особо показывать нечего, тут стройматериалы, но, тем не менее, покажу, что вокруг меня происходит. Во-первых, вот здесь с большим удовольствием находят место для отдыха наши собачки. Они просто счастливы. Вот по взгляду видно. Правда, Барнюш? Да, Тофочка? Видно по взгляду, что ты рад? Вот он как хвостиком машет. Со всеми здоровый. А вот и наш пруд. Я сильно приблизил, поэтому немножко дергается камера. Вот и наш пруд с нашим мысочком и с далекой перспективой в горы. Сейчас уменьшу маленько. Ага, вот так. Качество. Вот. Это то, что радует нас, наш взгляд при взгляде из окна. Ну, а я развалился в кресле на веранде возле бани и себя прекрасно чувствую. Вы знаете, на самом деле дни чудесные стоят. Днем очень тепло и солнечно. Ну, как очень тепло. В городе, например, больше 20 градусов, даже 22. Вот. В деревне меньше 20 градусов. Ну, где-то 16, 17, 18 в течение дня. Но, тем не менее, это достаточно тепло для того, чтобы ощутить вот это приближение, неминуемое приближение лета. Летнего сезона. По ночам идет дождь. И мы сегодня с утра с удовольствием, прям рано утром сбежали из дома, перелегли с Леной на веранду. И еще досыпали на веранде под стук дождя над головой. Это вообще необъяснимое удовольствие, такое какое-то вот неповторимое удовольствие. Она лежа на гамаке, я лежа, значит, на диване у нас там стоит, я как-нибудь все это покажу, расскажу, вот, но все это очень впечатляет, очень здорово, и все это очень хорошо умиротворяет. Знаете, вот во время этой юбилейной суеты в конце прошлой недели я очень много сил потратил, энергетически я запасся силами, то есть энергетически было очень много в удовольствие сказано, пожеланий здоровья и так далее, и я это все старался как губка впитывать в себя. И ваши все слова, они все здесь, все у меня в сердце. А физически я все-таки устал, выдохся, очень много ходил, разговаривал, отвечал, общался. Вот, поэтому последние 2 дня я просто без задних ног отдыхал, смотрел в потолок, смотрел в небо и перенастраивал себя на следующее десятилетие. Теперь, наверное, следует сказать, что у меня завтра, по-моему, все-таки не сегодня, а завтра очередной, не праздник, наверное, нет, нельзя это назвать праздником, очередная дата. Сегодня, ровно 3 года тому назад, я сдал анализы, что-то там было, колоноскопия, рентген, еще какие-то сдавал онкомаркеры и так далее. Вот. И завтра мне пришли результаты, описание, и завтра, 3 года тому назад, мне сообщили о моем диагнозе. То есть завтра будет ровно 3 года, как я в диагнозе. И вот представить себе сложно, что 3 года тому назад, когда мне только сказали о нем, я мог себе представить, что проживу эти 3 года, а я не только их прожил, я готов прожить еще несколько раз по 3, это я уже чувствую абсолютно точно. Я знаю, как это сделать, я чувствую в себе силы и надеюсь, что все так и будет. Ну все, пожалуй, я поделился с вами своими яркими эмоциями, своим настроением, своим самочувствием
оно, как вы видите, самое позитивное, самое положительное. Вот именно с этими высокими вибрациями, с этими отличными эмоциями и стоит растягивать жизнь сколько угодно долго. Этим и будем заниматься следующее десятилетие. Ну что сказать, спасибо вам большое за поддержку. Я очень рад каждому вашему сообщению. Увидимся завтра. Все, спасибо вам. До завтра.